В окно я вижу груды облаков, холодных, белоснежных, как зимою, и яркость неба влажно-голубого. Осенний полдень светел, и на север уходят тучи, клены золотые и белые березки у балкона сквозят на небе редкою листвой, и хрусталем на них сверкают льдинки, они, качаясь, тают, а за домом бушует ветер. Двери на балконе уже давно заклеены к зиме, двойные рамы, топленные печи, все охраняет ветхий дом от стужи, а по саду пустому кружит ветер, и листья, подметая по аллеям, гудит в березах старых. Светел день, но холодно, до снега недалеко. Я часто вспоминаю осень юга. Теперь на Черном море непрерывно бушуют бури. Тусклый блеск от солнца, скалистый берег, бешеный прибой и по волнам сверкающая пена. Ты помнишь этот берег, окаймленный ее широкой снежной грядой? Бывало, мы бежим к воде с обрыва и жадно ловим ветер. Вольно веет он бодростью и свежестью морской. Срывая брызги с бурного прибоя, он влажной пылью воздух наполняет и снежных чаек носит над волнами. Мы в шуме волн кричим ему навстречу. Он валит с ног и заглушает голос, а нам легко и весело, как птицам. Все это сном, мне кажется, теперь.